Здравствуйте, товарищи. Вот так красиво, видите как? Это, товарищи, просто мусор. Я получил разрешение, позвонил, я постоянно получаю разрешение. И вот я его высушил. Это вот бывшие леса с моей стройки, ребят. Это что я вот краном выбрасывал. Вот это я сюда все распилил. Что в руках принес, ребята. Что привез на машинке. Вот так оно, товарищи. Ну, куда его девать? И многие из вас говорят, что это можно вот использовать на дрова. Нельзя, ребята. Дом будет вонять. Нельзя плохими дровами топить дом. Нельзя. Дрова должны быть хорошие, товарищи. Тогда будет в доме хороший запах, хорошая аура. Гнилье должно сгореть в огне. Я капитально подустал за это время работы. И решил использовать это время сегодня рабочее с какой-то пользой, ребята. Принес я вот мусор в жертву Перуну, товарищи. Совершил обряд. Оно такое было сырое, такое было скользкое, такое все. Мохом поросшее, ребят. Ну вот оно. Все, товарищи. Высохло и загорелось довольно легко. Чуть-чуть солярочки влил немножечко. В этом году это у меня, товарищи, 3-й костер. Если успею до зимы, у меня еще будет, ребята, где-то 1 точно костер. Потому что это, что лежит, надо все свести сюда, порезать, сложить. Ну, надо ставить вот так, потому что лежа, если бы я все притянул бы, оно бы не высохло. Вот помните, как в детстве? Пионерский наш костер. Вот оно там горит. А я, товарищи, перед этим вот косил своим штилем 490. Был забит фильтр и думалось, что что-то с карбюратором, как поменял воздушный фильтр, все само отрегулировалось. Эта коса, товарищи, она с каким-то там компьютерным управлением карбюратора. Если что-то не долегает, если короткая леска или забитый фильтр, то неустойчиво работает двигатель. Дрова я уже вот прибрал. Уже видите, дров здесь больше нет. Вот, товарищи, осталась половина. Даже, может, меньшая половина того, что я краном выбросил отсюда. Вот еще пооставались корни. Но я уже большинство корней спалил. Вот оно вон там горит. Ну вот, товарищи, самое основное сгорело. Что-то даже вон в сторону убежало. Видите, вон туда вот улетело. Вот. Так сильно горело, ребята. Скатилось. Вот. Какая красота, ребята. Притягивает огонь, правда? Притягивает. Вот многие из вас пишут на меня всякие такие нехорошие измышления, там всякую чепуху мерят, ребята. А у меня люди, которые работали водителями, подкрывали свой бизнес, они у меня научились. Раньше за это при Польше у евреев брали деньги, которые учили людей шить, что-то делать, ковать. А вы приходите на работу, чтобы вам все дали, и ничего не хотите знать, ничего не хотите учиться. Рассчитываете на дядю. Ребята, это все временно. Скоро не будет таких работ, как вы себе сами назначили. Вы себя назначили в какие-то там неизвестно кто, понимаете. Я даже боюсь взять на себя ответственность за слова, во что вы себя назначили. Поживем, увидим, ребята. Цыплят по осени считают. А я буду трудиться, буду крутить свои машинки. По возможности, если продам эти рефрижераторы и тенты, то я куплю себе строительные полуприцепы. Я уже, ребята,
с перевозок буду сходить, потому что есть другие мысли. Можно работать где угодно, со строительной техникой, колесить по разрешенным территориям и что-то строить, что-то возить. Вот как только все упадет, сгорит, отчитаюсь в МЧС, заведу ЮМЗ, приеду и разровняю остатки. Хотя оно никуда ночью не пойдет, но раз так договорились, то так надо и поступать. Меня завораживает огонь. Я очень люблю горячую воду. Я всегда моюсь в кипятке. Мне нравится все горячее. Я сам горячий. Оно, наверное, так и не догорит. Я думаю, что оно не настолько все сухое, как кажется. Оно, наверное, изнутри будет мокрым, товарищи. Вот, усаживаетесь около большого экрана и представьте, что перед вами камин или цыганский костер, ребята. Вот такая вот красота. А многие у нас этот мусор пилят и под мусорку возят. Потом приезжает комхоз и это все грузят, вывозят. Ну, так неправильно. Можно же это все сжечь. Хотя у кого маленький участок и дом близко, там вряд ли это получится, ребят. Уже стало не очень жарко, сразу было невозможно подойти. А вокруг вот, ребята, клевер, видите это? По-нашему конюшина, ребята.